Друзья, всем привет! Продолжаем тему про видеонаблюдение, и сегодня у нас на обзоре новая интересная камера. Мало того, что поворотная, так еще и с двумя разными объективами. Поехали! Итак, что же это у нас за интересная штука? Это поворотная Wi-Fi камера с двумя разными объективами, с инфракрасной подсветкой и с обычными светодиодами, которая у нас работает с приложением iCCE. Таких камер мы уже посмотрели море. Может быть как в белом, так и в черном исполнении. И модель называется у нас A8Q. Данная камерка у меня на 6 мегапикселей и с флешкой с SD-картой на 32 гигабайта в комплекте. Посмотрим, что внутри. Кстати, как видите, коробочка в этот раз дошла практически в идеальном состоянии. Наша почта ничего не разбила. Внутри нас встречает, как обычно, подробная инструкция. Здесь все расписано, как данная камера подключается и настраивается. Про подключение и про подробные настройки можно посмотреть вот в этом плейлисте. Там очень много всего рассказано. Ну, а дальше по комплекту. И, о боже! Китайские продавцы услышали наши молитвы. Теперь у нас к белой камере идет белый зарядник. Очень часто, кстати, был в комплекте черный. Болтики крепежные и сама камера. Вот такая вот интересная штуковина. И флешечка. Флешечка у нас идет на 32 гига. И производитель в этот раз Mixza. Кстати, хорошие флешки, рекомендую. У меня таких много. Итак, что по самой камере? Как видим, это у нас поворотная Wi-Fi камера, которая вращается у нас во все стороны. Нижний объектив. Это можно сразу снять, оно нам не понадобится. А верхний объектив, он идет стационарный. Причем по виду и один, и другой объектив на 3,6 мм. Линзы одинаковые. Сзади у нас идет динамик, камера с обратной связью, спереди микрофон. То есть в нее можно говорить, и из нее тоже можно говорить. Друг друга будем слышать в мобильном приложении и из камеры. Снизу идет резиновая заглушка. Под заглушкой у нас кнопка сброса и слот для флешечки, для SD-карты. Сразу вставим. Вот так вот она защелкивается. И, кстати, такие камеры поддерживают флешки до 128 гигов без проблем. Две антенки. Датчика освещенности я не вижу. Возможно, он программный. И с этой стороны 8 светодиодов. Они же будут инфракрасными. И здесь 4 светодиода, которые тоже будут инфракрасными. По проводу мы можем видеть, что камера питается от блока питания от 12-вольтового, 12 вольт 2 ампера. И также может, кроме Wi-Fi, подключаться и по LAN по проводу. Ну, интересно, продолжим. Верхняя часть у этой камеры стационарная. Поэтому, когда мы ее будем где-нибудь вешать, мы должны этот объектив сразу направить туда, куда нам надо. А нижнюю же, в свою очередь, через приложение можно будет вращать как угодно и смотреть туда, куда нам надо. При этом изображение будет делиться надвое. В дальнейшем посмотрим. Основная фишка такой камеры – то, что она именно по этому объективу поворотная. Плюс у нее еще есть функция отслеживания движения. То есть у нас камера будет, допустим, сразу два объектива смотреть в одну точку, а когда кто-то где-то появится, данная камерка начнет за ним следить. Ну, в принципе, по визуалу все. Больше здесь мы ничего не видим, кроме наклеечки, то, что у нас камера на 6 мегапикселей. Но это, скорее всего, будет 3+3, как обычно. Подключим данную камеру к мобильному приложению, подключим к компьютеру, к программке VMS. Посмотрим, что данная камера умеет, есть ли у нее интересные скрытые настройки, которых нету в мобильном приложении, то есть отправка фото-видео на FTP и фото на электронную почту. Ну и в целом, подключается ли она к компьютеру.
Повесим и проверим. Поехали! Итак, подключаем нашу камеру к приложению ITC, к мобильному приложению. И как видите, у меня здесь уже достаточно много разных камер подключено. И вот наша новая. Заходим в нее, и что мы видим? А видим то, что экран делится на две части. У нас два объектива. Верхний объектив, он стационарный. Его повернуть как-то покрутить нельзя. Нижний объектив у нас будет подвижным. Открываем вкладку PTZ и начинаем его крутить. Хотим вправо, хотим влево, вверх, вниз и так далее. Выставляем его так, как нам удобно. Как видим, идея работает. Верхний у нас постоянно смотрит в одну точку. Допустим, мы хотим смотреть на бассейн с батутом. А нижний я хочу, чтобы был направлен куда-нибудь вот туда вот на дом. И все. По сути, мы совмещаем функцию двух камер сразу в одной. В принципе, очень даже интересно, удобно. Ну, а теперь по функционалу. Как видим, у нас стандартный функционал приложения ITC. Ничего нового я здесь, в принципе, не увидел. Сразу под экранами у нас есть менюшки микрофона, это говорить в камеру, динамик, мы можем слышать то, что происходит на улице, делать запись видео и фото на мобильный телефон, менюшка PTZ, чтобы вращать его, также менюшка здесь же можно включать отслеживание движения, и нижний объектив камеры будет следить за кем-то, если кто-то будет ходить по двору. И также здесь же настраиваются и круиз-контроль, и наша первоначальная точка. И переключение между SD и Ultra HD изображением. Напомню, данная камера идет на 3 мегапикселя. Точнее на 6, но каждый объектив будет идти по 3 мегапикселя. Дальше на экране мы можем увидеть облачное хранилище, которое нам постоянно советуют активировать, но стоит оно достаточно больших денег. Просмотр карты, мы можем видеть то, что записалось у нас на SD-карту. Настройка светового извещателя, то есть мы можем поставить, как будет вести себя инфракрасная подсветка. Чисто в цветном режиме, чисто в инфракрасном и в смешанном. И отслеживание движения. Ну, про него я уже рассказывал. Дальше переходим в главное меню. Меню здесь опять же такое же, как и в других наших камерах. Базовые настройки, где мы можем менять название нашей камеры, переворачивать видео слева направо и сверху вниз, если камера стоит, скажем так, нестандартно, изменять скорость поворота и изменять скорость динамика. Пройдемся дальше по менюшке. Управление хранением — это про microSD флешку, которая вставлена вовнутрь. Здесь мы видим ее объем, свободное место, и тут же ее можно отформатировать. Настройки записи, где мы можем выставлять длительность и качество записываемого на камеру, на саму SD-карту контента. Смарт-сигнал тревоги. Здесь мы включаем сигнал тревоги, и камера начинает у нас по тревоге записывать тревожные видео. И также включать подсветку, если кто-то будет ходить по двору. И здесь есть у нас обнаружение людей, Human Shape Detection, очень полезная функция. Именно на человека, на фигуру человека будет реагировать камера. Если отключить Human Shape Detection, то камера будет реагировать на каждое движение дерева, листочка, птицы, на все что угодно. А с включенной данной функцией только на фигуру человека. В настройках сети мы выбираем Wi-Fi, облачный сервис, как я уже говорил, это облачное хранилище, которое стоит денег. В расширенных настройках нам предлагают включить отслеживание движения и конфигурацию VDR. Это как бы улучшенное видео, но по сути там ничего не изменится. И вкладка об устройстве. Здесь мы можем видеть версию программного обеспечения, версию самого устройства X6WAQ, ее прошивку, режим сети, в котором она сейчас работает, и серийный номер для подключения по Cloud ID. Ну что, в принципе функционал стандартный, и его вполне достаточно для этой камеры. Здесь присутствует все. И Human Shape Detection на обнаружение человека, и управление подсветкой, и отслеживание движением. В принципе, больше ничего не нужно. Но дальше мы посмотрим скрытые настройки, которых нет в мобильном приложении. Есть ли они на компьютере? Итак, подключаемся к программке VMS.
Итак, подключаемся к нашей программке VMS для видеонаблюдения. И мы сразу видим, что здесь работают уже 3 ранее установленные наши камеры. С объективом на 180 градусов, с 2 объективами на увеличение, который висит у нас на сарае, и камера на солнечных батареях, которая висит у нас с другой стороны сарая и смотрит на сад. При этом хочу сказать, что данная камера провисела уже, реально 3 недели. Камера на солнечных панелях. И заряд у нее 100%, поэтому пока нареканий нет. Посмотрим, как она поведет себя дальше. Но сегодня продолжим об вот этой камере. О камере с 2 объективами и 1 поворотничком. Итак, переходим к нему и заходим в конфигуратор. Ведь нас интересует конкретно конфигурации. Что же там есть у нас интересного? Начнем со сжатия. И что мы видим? Нам показывают разрешение в 6 мегапикселей. Интересно. При этом при 6 мегапикселях камера может записывать до 25 кадров в секунду. И это, я вам хочу сказать, очень круто. В дальнейшем мы еще рассмотрим, какое же качество видео у нас. Но пока стандартные настройки менять мы не будем. Дальше мы переходим в самое интересующее нас меню, это настройки сети. И да, в настройках сети очень много классных вещей. А конкретно это у нас отправка на электронную почту, то есть данная камера поддерживает эту функцию, и отправка на FTP сервер. Напомню, что это такое. Когда у камеры срабатывает тревога, кто-нибудь попадает в поле ее зрения и она работает в тревожном режиме, камера отправляет вам на электронную почту скриншот. А если у вас настроен FTP сервер, то на FTP сервер она еще отправляет вам кусок видеофайла длиной в 15-20 секунд, как настроите, и опять же скриншот. Даже если камеру будут воровать, снимать, убивать, она до последнего будет снимать и отправлять вам на электронную почту и на FTP информацию. Ведь не забываем, что флешка внутри, и если камеру сперли, то сперли вместе с флешкой и со всеми данными на ней. А в данном случае камера будет транслировать все это еще на электронку и на FTP, поэтому информация останется по-любому. Класс, это здесь присутствует. При этом еще есть поточное видео, RTSP, UPnP и так далее. Что же касается записанного на флешку видео. Обратите внимание, когда мы скачиваем с флешки видос, он разделен на 2 части. На верхний и нижний объектив, причем видео уже непосредственно склеено, сразу показывается 2 объектива. Что же у нас по параметрам? А по параметрам мы можем видеть то, что видео пишется в 12 кадров в секунду, но это у нас регулируется до 25, и в разрешении 2304 на 2592. То есть фактически у нас каждый кадр идет с каждой камеры 2304 на 1280 где-то, что соответствует каждому объективу по 3 мегапикселя. Итого 3 плюс 3 равняется 6, как я и говорил. Что же касается ночного видения, как видим, камера вполне справляется со своей задачей и ничуть не хуже своих собратьев. Как верхний, так и нижний объектив очень хорошо все видят. Ну что, дорогие друзья, в целом очень классная камера. Как видим, в ней присутствуют все основные необходимые для нас фишки, и отправка фото на электронную почту, и отправка видео и фото на FTP сервер. Все это настраивается, все это здесь есть, то есть у нее не обрезанный функционал, и это круто. Изображение хорошее, камера вращается, настраивается как надо и подключается как к мобильному приложению, так и к компьютеру по IP и по Cloud ID. А это говорит о том, что этой камерой можно будет управлять и компьютером тоже удаленно. Хорошая штука. Ссылочку на эту камеру, как и на все остальные камеры из своих обзоров, я оставлю в описании. Если будет интересно, переходите, смотрите. Данные камеры продаются в разной комплектации на Алиэкспрессе, с разными флешками, с разным количеством мегапикселей. Поэтому тут, как говорится, уже кто на что горазд. Соответственно, чем больше мегапикселей, тем дороже будет стоить такая камерка. Ну, а на этом все.
Кому видео было полезно, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, заглядывайте в описание, а мы продолжаем. Всем пока!